Листа. Це не, ну, так сталося, що він не прийшов. Але з іншої сторони саме стажист вибирав керівника. Значить ну, їм вибір був не дав. Якщо дзвінка записання то ну, наприклад мій керівник зараз просто полібувальників призиметься через один 5... пік може то я просто не знав керівник. я не знав що Але можна... процедуру читав що керівник має бути присутній. я не дуже да, це послухайте. наука. послухайте що відбувається тоді коли керівник стажування не приходив це є проблема стажистами так тому що нам дуже важлива думка нашого ж колеги і вже такий колеги як і ми Ця думка є визначає. І коли людина стоїть і каже, я рекомендую, це не просто рекомендація, вона порушує і юридичні наслідки у вигляді свідоцтва. Це і майбутня відповідальність на диспільних палаті. Я не виключаю, що ми заведемо таку практику, що йде адвокат, а з ними потім керівник стажування. Добре, ми послухали думку. послухала думку и Елизавета Сергеевна, может, кто сейчас хочет сказать? Надо, уйти от формальности. Илья Павлович, вы у нас наибольший такой моральный фактор. Что вы скажете? коллеги, необходимо уйти от формальности. Не рано или поздно мы это сделаем. Поэтому, да. Поэтому я поддерживаю коллег. Я считаю, я, уже, я считаю, что здесь в данной ситуации, конечно, Рада должна жестко подойти к тем людям, которые собираются быть руководителями. И даже, даже в том случае, если их выбирает стажест. Понимаете? Все-таки надо посмотреть, что это за человек. А это, это безответственность, безусловно. Поэтому я думаю, что Рада должна прислушаться к тому, что говорят члены Рады, а в основном все-таки то, что... Вероятно, все-таки на следующий раз пусть придут и адвокаты, те, которые стажировали, и те, которые, которые, которые сейчас не получили и вот стоят, безусловно, шарик. Значит, э, название крыльяка, я прошу письмо вот то поражение, что ради наступного такого поделения мы выключим заезд в крыльях стажирования. доброе ага. Письмо. Доброе. Стосовно час, е, які е, прийшли, але немає мати заживання, ми повинні прийняти рішення офіційні. Хто за те, щоб перенести Ді, видачу цього світу про адвокатської діяльності названим особам, а саме, я ще раз називаю, Варава, Чугуїнка, Максименка, Дворник, Зудіна, Зайцева. Прошу проголосувати. Хто за це? Кто против, утримался, еще не принялся. При Для нас. Нет, ну не так, это плохо. Теперь на, выдохе, вот скажем, наберите воздух и на, на выдохе слово клянусь. Раз, два, три. Клянусь. Вот так. Вот это все. При... При... Я хороший мой Я верю в то, что у каждого из вас будут победы в суде. Вы будете формировать судовую практику. Вот. На Схильской области всегда было найкращим. Ми завжди славилися розумними, талановитими адвокатами. От. І тому слова, я так думаю, доєднається колеги і скаже Галина Васильівна своє вітання. Я вас, я вас поздравляю в першу чергу, щоб приобреті документ, який буде дійсно Петр Анатольевич сказав на всю жизнь. Он теряет свой смысл только тогда, когда вы или провинились, провинились уже так, что вам вы недостойны его иметь, или со смертью. Все остальное вы носите у себя. И помните тех, кто вам вручил, помните ту, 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 ту обстановку, которую вы сегодня получили, это свидетельство. Не думайте, что это профессия такая свободная и не легкая. Это хорошее, хорошее у вас выбрали себе путь. И будьте добры, помните об этом, чтобы сегодня приняли присягу. Всего вам доброго, всего хорошего, счастливого, будьте счастливы. Почти три года назад э, я стал главой комитета защиты прав и влока. Никто не предполагал, с какими сложностями и трудностями мы столкнемся. Однако мы с самого начала забрали такую высокую планку. И когда мне, например, коллегам рассказывал о том, что у нас введено дежурство, у нас мы увеличили специально штат нашего комитета для того, чтобы, для того, чтобы они говорят, так да, ну что ж не происходит? Вот, зачем? И вот на этой неделе у нас был побит рекорд. В принципе, этот рекорд, он, этот рекорд всей Украины. А тем более в нашей области в один день было проведено 8 областей. Семь обысков было проведено по ситуации с газовым делом, где фигурирует главный Анишин. Вот. Один обыск уже так, уже, ну, вот вам еще звонок, ДПИ приехал к коллеге, ну, там все прошло хорошо. Вот. Когда раздался звонок, вечером я думал, что же еще? мы приезжаем, и наша основная задача это соблюдение адвокатской мы очень реально защищаем этот пункт вплоть до того, что некоторые члены комитета готовы идти даже на какие-то силовые действия. Но сталкиваемся с тем, что некоторые адвокаты, прямо скажу, неадекватно. Во-первых, по отношению к тем же сотрудникам правоохранительных органов, иногда хочется сказать, извините за них, пожалуйста в отношении к своим клиентам, потому что все лежит, все валяется, в отношении к адвокатам, потому что, к сожалению, к сожалению, иногда адвокаты идут по преступному пути. И, конечно же, нас ассоциируют все вместе. Меня с вами, вас со мной. И со всеми остальными, уважаемыми коллегами может быть, вы не до конца поняли, но присягу, которую вы прочитали по голосу, она будет вас преследовать до того момента, пока вы просто не сдадите свидетельство. Вы его приостановите, она будет вас все равно преследовать. Вы нарушите ее, даже приостановленным свидетельством, будет все равно открытое дисциплинарное производство, потому что это не играет никакой роли. Вы подписали себе Правила і то, да, то, що ви будете вместе з нами до конца. Поздравляю вас, <реку> спасибо. З неї сторони, і це правда, вона може привести шалений колон. Вона може привести шалений музик. Вас можуть показувати по телевізорі. А вас можуть писати газети. Питання вже як це таке залежить від вас. Ви можете бути забутим і нікому не відомо про з вами гордитися тільки ваші рідні, знайомі близькі. Можна навпаки, гордитися вся аватара Київської області і Кім'я. Я до того, що це все залежить тільки від вас. Особисто, від вашої енергії, від вашої відповідальності за взяти на себе роботу, обов'язки, клієнтства. Ваше знання. И кто бы не говорил, поверьте мне, вы действительно элита юриспруденции.